Я рад приветствовать заказчика в кадре. Виталий, здравствуйте. Здравствуйте. Возьмем небольшое интервью, задам пару вопросов. Расскажите, пожалуйста, Виталий, немножко о доме. Какой квадратуры, из какого материала он сделан? Дом обычный, каркасный дом. Полезная площадь у него 130 квадратов, а общая квадрата, включая чердак, это 160 квадратных метров. Вы поставили печку в самое большое место. Скажите, как вы пришли к тому, чтобы установить вообще печное отопление? Печное отопление, в принципе, в доме сейчас работает и довольно-таки успешно справляется с нашей зимой. Это батареи или паровое отопление, как он называет, котел справляется, но больше для экономии и, соответственно, как вы можно видеть, для эстетического удовольствия обогревать дом холодными зимними вечерами, ну не только зимними вечерами. То есть печь именно для того, чтобы не только обогревала, но и выдавала какой-то визуальный результат. Правильно понимаю? Абсолютно верно. Почему именно София в талькохлорите? Ведь на рынке огромное количество печей. Почему именно ее? Она приглянулась вам? Ну, во-первых, исходя из помещения, как вы видите, здесь общее помещение 35 квадратных метров, 35 квадратных метров, высота потолков 5 метров, и именно нужна была печь, которая смотрится в этом высоком помещении, на что высоко смотрится, высокая печь, потому что маленькая, она просто в этом объеме терялась, да. Именно почему София 12, потому что если исходя из тактико-технических характеристик, если можно так сказать, объем помещения здесь воздуха в пределах 200 квадратных метров, а София 12 рассчитана на 250 квадратных метров. Кубов. Извините, да. Кубов, да. Ничего, заказчику можно простить, он не обязан знать все технические данные. Да. И она максимально подошла нам не только по параметрам техническим, но и визуально она очень даже неплохо смотрится. Увидев ее на сайте, мы сразу обратили на нее внимание и решили там более внимательно рассмотреть в магазине. Ну и потом было принято решение все-таки именно ее поставить. Почему вы обратились именно к нам за подбором, за установкой, за комплексом работ? Ну, во-первых, как уже сейчас было сказано, что на сайте нашли, и как на любой потребитель, первое, что мы смотрим, это на количество положительных отзывов. Печи Мельника, у них было максимальное количество положительных отзывов, что развеяло наши сомнения. Рабочие, которые ставили, так и монтажники, да, так и менеджеры, то есть проявили внимательное отношение. Любой вопрос, который в процессе покупки задавал, в процессе проектировки, в процессе монтажа, отвечали сразу, и довольно-таки грамотные были ответы, которые после этого не вызывали у меня никаких-то других мыслей, что все делается правильно, так как надо. Спасибо. Скажите, пожалуйста, как результат? Довольны тем, что получилось? Конечно, довольны, результат довольны. Вот, печь, когда поставили, думаю, полностью, что от нее ждали, то есть все мы воплотили. Дальнейшая отделка, как вы видите, дом сейчас без внутренней отделки. Ну, стройка идет. Да, стройка идет. Но она теперь будет, это главная вещь в доме будет, да, все от нее, все, и цвет, и весь интерьер будет плясаться, как от печи теперь все будет идти, да. Может, как бы... Спасибо большое. Очень рад, что дали обратную связь. Спасибо. Благодарю вас.